Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Я тебе сегодня переслала ролик Черниговской. Реально женщина, она сейчас идет на прорыв. Жжет. И она молодец на самом деле. Наверное, единственная на сегодняшний день женщина-ученый, которая реально вызывает аплодисменты и желание сказать: молодец, вали дальше. Но вот один ролик, который я хочу, чтобы ты услышала, и мы с тобой его обсудили. Мы рождаемся с определенной нейронной сетью. Каждое живое существо, включая человека, может повезти. И очень хорошая генетика. Повезло. Понимаете, это в чистом смысле везение. Тут ничего другого быть не может. Но дальше это как бы потенция, понимаете, такая. Дальше это нейронная сеть, которая и обеспечивает наше мышление, наши вкусы, что мы умеем, чего мы не умеем. Эта сеть выстраивается на протяжении жизни. Ну, правильно, смотри. Мы рождаемся, да, если брать автомат, то есть с автоматической такой прям рождение сетью автоматической, да, и повезло, значит, в автомате у тебя хорошая программа, не повезло. Ну вот смотри, это же наука говорит, мы рождаемся и повезло. Угу. Повезло, что ты родился таким. И до этого уже можно не рассматривать. Ведь тебя как тебя не было, потому что есть только ты с момента рождения, другого тебя нет. Поэтому мы тебя можем рассматривать, тебе повезло или тебе не повезло. Да. И точно я согласна то, что нейронная сеть дальше развивается на протяжении всей жизни. Да. Но я бы сказала, что она развивается на протяжении первой половины жизни, а на протяжении второй половины жизни она усиленно деградирует. Но смотри, что делает наука. Она вырвала только день. Нету ночи у науки. То есть приход человека в жизнь и эта нейронная сеть, это повезло или не повезло. Вот почему один родился дебилом, а другой родился гением. И не рассматривается почему. Повезло. Это говорит наука. И другого быть не может. Тудух, камень надгробный поставили. Ум – это всегда ограничение. Поэтому, да, и камень стоит. А на самом деле, вот это тот случай, когда наука в рамках материального мира, она видит только день. Ночью материи не видно. Ночью у нас есть только сознание, луна взошла. И тогда вот этот инкарнационный цикл наука же рассматривать уже не хочет. Это же бред сумасшедшего. Но его бы уже наука могла бы изучать, если бы она ввела сознание в науку. Представляешь? Она дает Нобелевскую премию за то, что Вселенная на сегодняшний день нереальна. И надо придумать сверху симуляцию, как оболочку, для того, чтобы удержать материальный мир, удержать ограничения науки, для того, чтобы не заглянуть и не зайти, не сказать: блин, ребята, если мы живем такую жизнь, и мы в этой жизни обгадились с ног до головы, то придет следующий день, и следующий день начнется с того, как мы обгадились. Если мы заснули в дерьме, мы проснемся в дерьме. Но это же очевидно, день-ночь. Как лег спать, так и проснулся. Если ты заснул юродивым, то ты проснешься убогим и юродивым. И это не дар божественной юродивости. Это деградация. Но к этому же надо прийти тогда. И тогда, понимаешь, есть, как только наука вводит сознание в науку, религия ее просто сметает. Да. Как чушь. Кто первый это сделает, тот молодец. Но тогда ведь наука под себя заберет все. Все, и правильно сделает. Это про целостность. Это про целостность и правильное направление тогда науки. Но видишь, перед тем, как, например, сделать такой шаг,
Ну вот прикинь, сидит там какой-нибудь человек, который имеет ресурсы, ну большие ресурсы, влияния там, например, в науке. Академик какой-нибудь. Ну, не знаю, таких академиков, которые тоже, не важно, обладали такими ресурсами. Ну, мало ли, вдруг, да, возьмем Россию, там все можно, да. Страна сказочная, волшебная, там может быть вообще... Страна волшебника. Страна, да. Страна чудес. Ну, вот сидит человек и так думает, блин, так вот на самом деле, а если мы возьмем и вот это дело введем, и что тогда проявится? Ведь такое ограничение, ну, видно уже вот такое косячное ограничение, да? Так и быть не прям, может. Да, да. Если такое говорит наука, то грош цена этой науки ломаной. И вот человек так задумался и думает, блин, на самом деле, давай мы этот косяк устраним, и мы введем сознание, потому что так или иначе когда-то в мире это надо будет сделать. И вот он вводит, и теперь в научной концепции будет присутствовать сознание. Ну ладно, придется дать определение, придется его как-то материализовать, придется его как-то соединить с телом. Но через чувства, в принципе, эти сумасшедшие уже это сделали, поэтому можно, например, опереться на эти наработки. Можно это как-то сделать. Но дальше следующий вопрос, который встает: власть. Сегодня религия имеет определенную власть. С одной стороны. Но смотри, она имеет практически неограниченную власть в странах недообразованных. Да, там она, да. Там она, ну, просто неограниченную власть. Чем менее развитая страна, тем более развита в ней религиозность. Если мы возьмем сегодня Беларусь, да и ту же самую Россию, то на сегодняшний день уровень образования и науки уже может склонить на эту чашу весов, но тогда у государства немножко качнется под стулом. Хотя, с другой стороны, какая разница? Это все можно выровнять. Все можно выровнять. Но тогда пойдет развитие науки, тогда мы будем говорить о человеке как о целостном существе. Тогда мы будем... Сейчас говорят, человек разумный, а здесь же разумом и не пахнет. Сейчас человек автоматический. Да. Если брать правильно, человек-программа, человек автоматический. И если брать, какой прорыв может быть в науке только вот на введении сознания, даже помечтать хочется. Смотри, какая тема. Ведь если каждый человек начнет осознавать, что он творец, создатель своей реальности, условия создания, кстати, мы все это пописывали в иллюзионисте, при каких условиях только человек может вообще создавать, когда его сознание создающим является. Но будет понятие стыковки миров, будет понятие развития психических способностей, будет понятие отсутствия болезней в зависимости от состояния развития сознания. Будет, этот мир станет другим. И психические способности войдут в норму. Возможно, где-то мобильные телефоны уже будут и не так нужны, хотя они тоже удобны, потому что есть способность чувствовать и знать информацию уже достоверно до того, как ты сыграл в эту игру. Но в любом случае это невероятный прорыв в развитии сознания. Это вообще другая игра. И даже, ты знаешь, даже мечтать очень трудно, точно так же, как создавать будущее. Вот когда мы сразу начинали созданием заниматься этими вещами, потому что ты не знаешь, что создавать, потому что мы обычно создаем на основе своего опыта, а тут нет опыта. Это целый горизонт для открытия нового опыта. Да. И здесь даже чувств нету. Это чувствуется как если бы, потому что нету опыта, не на что опереться. Да, офигенная игра была. Потому что это совсем уже другая игра. Да. Совсем другая игра, другого порядка, другого уровня. Это игра создателя, на самом деле, потому что... Но тогда бы стали доступны другие планеты. Вот сегодня даже Марс недоступен. А при этом уровне сознания другие планеты тоже доступны, как другие миры. Да, на самом деле... Все становится доступно. На самом деле, есть ли эти планеты вообще?
Ну, например, у меня каждый есть раз то, что уже вопросы. У меня больше вот по чувству, да. Тут Ну, понимаешь, если человек, например, голограмма. искренне верит там в какой-то телескоп или там в какой-то спутник, который там где-то шаттл какой-то подлетел и сфотографировал там какой-то объект. Ну, вот недавно говорили, что аналог Земли нашли. И вот есть люди, например, там коллективное уже сознание, группа ученых, которые в это уверовали, то это уже есть. Вопрос, это есть в коллективной или есть только в их реальности? Если они смогут эту реальность протранслировать на коллективную, то это будет в коллективной. Вот они используют сейчас интернет, СМИ для того, чтобы протранслировать. И окно Вертона поехало. Все, это уже приходит. Где-то тут совсем недалеко есть планета. А потом найдется следующий Илон Маск, который скажет, а мы полетим туда. Вот тебе и понеслось. Вот. И каждый раз это будет новая мулька, и каждый раз это будет... Вот так стыкуются миры, и так проходит информация в коллективное. А коллективное в данном случае выступает лишь зеркалом. С Илоном Маском еще та тема. Тут сжатие идет. Потому что вот эти все роботные системы, которые он роботы, это как раз-таки сжатие. Это, казалось бы, это мы расширение, а это наоборот сжатие. Ну, это я так чувствую. Уход тут человека. Да. От жизни, уход от жизни. Ну вот смотри, в любом случае, если все ставить так, как есть сейчас, то это будет сжатие, это будет деградация, это будут военные конфликты, передел имеющихся ресурсов. То есть, если посмотреть на систему целиком, да, вот целостно, вот есть система. Знаешь, образ какой очень хорошо идет? Вот есть шарик навозный. Он не переработан. И когда туда влазит жук-навозник, он роет, перерабатывает гумус этот. И в какой-то момент он половину переработал, дальше меньше. Потом хлоп, и все, шарик закончился. Съедено. Так вот, примерно то же самое сейчас происходит. Сейчас уже давно перевалило за середину, и вот человечество ест, и ускоряется уже в съедении. Кто последний съест последний навозный шарик. И потом конец игры. Да, так вот это об этом, вот мы сейчас стоим на пороге. Так вот мы стоим на пороге, и если, вот смотри, на этом пороге, да, как мы и начали с чего, что если ты заснул в говне, ты проснешься в говне. Да. Так вот, если мы стоим на пороге, так может это говнецос убрать. Ну, то, что уже пришел инфодайинг и уже, началось... Изменения пошли, и это очень прекрасно. Расширение пошло, то есть уже кучка стала больше, перерабатывать больше будет. То есть сознание человека все равно расширилось, и человек начал... Ну, вот даже возьми ту же самую Черниговскую, с которой мы начали. Еще год назад она очень многие вещи себе не позволяла говорить. Да, и когда она говорила, она начинала, что 10 раз она находила ученых, на кого сослаться. Да, опиралась постоянно на авторитетов. А сейчас она говорит зачастую серьезно такие очень смелые мысли, которые, ну, уже даже можно сказать, молодец. То есть чуть раньше она бы считала, что я не могу их произнести, потому что меня будут считать сумасшедшей. Да. А сейчас она это уже произносит. Да, у нее много хороших роликов. Мне когда попадаются ее ролики, раньше она вызывала больше, конечно, такого скептицизма. А сейчас, да, она становится смелее и смелее. И не только она. Мне нравится, когда я начала видеть ролики психотерапевтов, которые начали говорить о вреде гипноза, о вреде гештальта. Это все вот... Ты знаешь... Я, когда это видела, я была удивлена. Дело в том, что у меня-то опыт был в общении с людьми именно из психотерапии. Это вот когда еще Олег Гребенюк был жив. И тогда на клубе, если ты помнишь, присутствовали психотерапевты. И не один. Приезжали люди профессиональные, с именами. Я сейчас не буду называть имена. Даже ролики у меня на канале есть их. И клубы с ними есть.
И смотри, когда мы начали заниматься инфодайингом, и особенно когда пошли результаты по аутизму, не стало никого. То есть, когда мы сложили гипноз, материально стало невыгодно. Это один момент. Второй момент. Мы же не признаны, мы же сумасшедшие. Второй момент. Третий момент. Это я же могу подрывать свой авторитет, когда я общаюсь с этими людьми. И плюс я подрываю свой карман. Когда я общаюсь с этими людьми, хотя человек не понимает, что наоборот, он бы мог заработать значительно больше на искренности и правде, чем когда он использует методики, наносящие вред здоровью человека. Потому что за все будешь платить. Потому что ты наносишь вред себе. Но человек бежит за зеркалом, но не осознает, что это он в зеркале. И вот этот момент, ну и плюс, знаешь, это то, что я сейчас ловлю, и ловлю вот реально много на людях уже. Это люди из прошлого начинают мне писать, и: Наташа, привет, пошли в ресторан, сходим, пообщаемся там, или встретимся, или еще что-то. А Наташа стала другой. У Наташи нет времени на ресторан, на пообщаемся, на еще что-то. У Наташи есть семья, любимая работа. Все изменилось. Ключевое, да? Все за эти 6 лет изменилось все, и я изменилась. Но эти люди исчезли 6 лет назад. Они себе не позволили этот шаг в сумасшествие, который позволили мы. И этот шаг, который позволяет сейчас себе Черниговская. Поэтому она молодец. Вот как бы там ни было, она молодец. Но здесь звучало ограничение. И поэтому потому что я взяла специально этот ролик. Я не хочу ее критиковать. Я вообще не люблю критиковать людей. Вот. Но я хочу, чтобы сознание вошло в науку. И кто его туда протолкнет, абсолютно неважно. Каким авторитетом оно туда въедет. Какое масло будет подлито под этот вот, в эту клизму. Вообще не имеет значения. Я сейчас сидела, слушала, да, и немножко так подгрузилась. Интересно, как это, вот как бы выглядела наука, если бы она впустила сознание в себя, сознание. Офигеть! А, кстати, там, да, там трупы уже без сознания. Представляешь? И смотри, как вот впустила, смотри. Хочется сказать сразу, ожила бы, да? Если бы клизмочку такую сделать. Знаешь, что было бы полностью обновление жизни. Ну, потому что там труп. Полное обновление жизни, перерождение. Помнишь, мы когда-то даже в какой-то книге, наверное, даже в «Иллюзионисте», нет, или в парадоксальном восприятии, мы чувствовали науку, как чувствуется наука, как область, как отрасль экономики. И первое, когда мы входили в эти слои, оно чувствовалось властью, потом алкоголизмом, потом депрессией, отсутствием интереса, желанием много денег и обмануть, чтобы остаться на своем месте, чтобы меня не выкинули. Вообще, прям подписываюсь под каждым. И болезнями. Болезнями, причем болезнями старческими, такими как Паркинсон, Альцгеймер, деменция и так далее. То есть нету ясности сознания в возрасте. Потому что сознание откинуто. Да. Вот мы это описали. В какой-то из книг мы это дело описали. Как чувствуется наука. Наоборот. А в религии наоборот. Потеря тело грешное. Отказывайся от тела. И при этом вы живете в теле с сознанием. Угу. Одни забрали себе тело, другие забрали себе сознание. И еще кто-то мозг выделил. Знаешь, так, поделили день и ночь. Мы, кстати, это тема темой. Поделили день и ночь. Одни сидят днем, вторые ночью. Да. Четко. Вот да, если сейчас по образу подобию взять, то прям яблочко. Да. И причем наука при этом говорит, мозг не мой, он отдельный. А религия тоже говорит, это тело, это не мой мозг. Это бесновато, это черти там водятся. Или что они там делают. То есть вообще мозг никому не нужен. Поэтому интеллект должен быть искусственным. Потому что он человеку не нужен как таковой. Зачем разбираться, что это такое? Дело в том, что если коснуться только разума,
это чувствуется, как если бы по этой формуле работает разум, Да. то разум опирается на жизненный опыт. И ребенок в детстве весьма разумен. Это значит, надо будет принять, что у него в психике на подкорке записан опыт. И это опыт не рода, не поколений, а его собственный опыт личный. В его собственном теле. Да, собственный. А это значит, надо будет признать, что есть инкарнация, то, что вычеркнула религия. Она это вычеркнула для того, чтобы стать посредником. Ну, вместе с выносом Бога. А также придется и Бога вносить обратно. Пускай пока на носилках, но вносить вместе с ответственностью. Ты понимаешь, то есть ввести сознание в науку, вот казалось бы, да ерунда, добавь 3 слова, да, даже одно слово. А это весь мир другой. Совсем. Я же говорю, что это как полностью ты представляешь, если это сделает Беларусь? Перерождение. Да. Тем более сейчас, вот прям вот сейчас науку трясут, прям дотрясти туда, чтобы там в этом сознание появилось. Это было бы невероятно. Это просто... Это смотри, какой парадокс на самом деле, да? Да. В науке, чтобы появилось сознание. Круто вообще. Потому что там его нет. И причем они сами отказываются от этого. И тогда бы не было вот таких вот... Просто повезло, что ты родился не дебилом. Нет. Если ты заснул дебилом, ты же и проснешься дебилом. Да, а это, знаешь, как вот эта фраза «просто повезло», образ ложится сразу. Знаешь, какой? Когда печенье, знаешь, как раньше делали там через мясорубочку, тесто так вкладывалось, и через мясорубку так хлоп, просто повезло, вот такая форма. Хлоп, вот такая форма, просто повезло. Знаешь, такой образ прям пришло. Автомат. Вот когда автомат. Автомат печет печеньки. Да. А мы ни за что не отвечаем. Да. Ну так если мы ни за что не отвечаем, тогда какой уровень развития экономики вы хотите? Какой уровень отношений вы хотите? Какой уровень развития вы хотите? Почему вы хотите ездить на машинах? Посмотрите на это на Стерлигова. И ездите на силой кобыле. Хотя он не на силой кобыле ездит. Это он голову дурит. Так, блин, головодур, там еще та секта. Но пока она еще никого к кончине не привела, поэтому она есть. Но это ненадолго. Это знаешь, как сахарный диабет сидит где-то. Да, спит сахарный диабет. Пока не вырубил полностью поджелудочку. Точно. По подобию четко. Вообще. На онкологию он не тянет. Нет, на онкологию, да, вот прям, да. Класс. Смотри, как образы ложатся, да, сразу. Когда есть опыт, есть знания, когда работает разум, тогда ты видишь вот так. Видишь, а разум всегда опирается на опыт. И да. поэтому вот опыт, он невероятно важен в любом деле. И смотри, как круто мы в инфодайвинге набирали опыт на вот этих отработках людей. Вот то, что мы сегодня будем на курсе РОД делать. Да. Опять, да? А мы же опять, получится, поднимем пласт информации, который же мы снесем и у себя. Так всегда. Мы работаем всегда. Работая с людьми, мы работаем с собой. Это всегда так. И это невероятно. Это невероятно. Кстати, курс РОД бомбический получается. Я даже сама не ожидала, что он таким получится. То есть вот планируешь, вот прописываешь о чем. А потом, когда начинаешь работать, да. это когда начинает подниматься информация. Ты понимаешь, что... Да. Опять ящик Пандоры, опять ящик... В каждый можно заглядывать отдельно, по каждому пункту. Главное, да. Суть какая? Главное в этот ящик не нырнуть с головой. Ты знаешь, суть в том, что у нас 6 лет. Каждый день без остановки сохраняется интерес. Он не прерывается, он не прекращается. Когда мне говорят, что вот мы не можем поехать и просто полежать, отдохнуть, мы ездим.
Но мы же продолжаем и там. Даже когда мы лежим на пляжу, казалось бы, грузись. Это самое волшебное слово. Да. В самолете Так, грузись. Так даже согласись, даже если вот где-то находишься один, да, я не знаю, вот мне кажется, ты точно так же, потому что мы же общаемся с тобой, я знаю, что это так. Даже если где-то ты один, и вот какая-то, допустим, ну, там где-то надо ожидать, или просто за рулем едешь, ну, всегда в голове ты, вот какая-то ситуация происходит, или мысль какая-то, и ты вот просто окунаешься, и тогда и пишу, или звоню, и то точно так же и ты. И начинаем делиться, потому что открывается информация пластом, а это же так интересно. И вот смотри, неужели науке неинтересно ответить на вопрос? Так почему же этот родился с таким набором, а этот с таким набором? Хочешь скажу, неинтересно им. Ну, Черниговская, может, интересно. Вот единицы, которым интересно, единицы, да, и то у них есть ограничения. Сумасшедшие люди боятся сумасшествия. Кто напился отравленной воды? Кто напился отравленной воды. Точно. И это весело, блин. Но все равно свет пойдет из Беларуси. Из земли богов. Так он уже идет отсюда. Да. Он уже идет отсюда. И, возможно, курс рода. Ну да. Как вороночку раз можно расширить. к этому.